Ребят, всем привет! Фу ты. Ребят, всем привет! Так, на обслуживании Deus Sense, либо ZAZ Sense. В общем, 17-й год выпуска и... Так, и пробег 15 тысяч у него. Всего лишь навсего. В общем, по данному автомобилю ситуация следующая. С правой стороны очень сильно что-то стучит. По неровной дороге прям вот такое вот впечатление, как будто очень хорошо разбита шаровая, либо негодный амортизатор. В общем, сейчас я буду снимать рычаг с данного автомобиля. У меня закрадывается подозрение, что проблема там находится, поскольку всю правую сторону я разбирал, ну именно рычаг от кузова я не отсоединял, а вот именно полностью стойку с поворотным кулаком, все я полностью снимал, отсоединял пружину от амортизатора, вытягивал амортизатор, то есть все проверял, так сказать, на руку. Думал, может быть, амортизатор в самой стойке не закручен до конца. Бывает такое, что он бьет внутри стойки. Нет, там все четко было. Сам амортизатор тоже в хорошем состоянии. Опора пружины, он же пыльник, тоже в хорошем состоянии. Опорный подшипник тоже в хорошем состоянии. В общем, закралось у меня подозрение, что проблема именно в рычаге. И заказал еще себе пару светодиодных ламп в переноску, поскольку раньше я пользовался обычными лампами накаливания, но ими дело в том, что они очень сильно разогревают вот эту вот поверхность металлическую, и об нее, ну, когда дотрагиваются до переноски, обжигается очень часто. Такие вот лампочки 15 Вт. Вот очень важно, чтобы, ну, именно для меня, чтобы было вот мягкий дневной свет, поскольку если холодный белый, ну, очень тяжело на глаза, а вот этот вот мягкий дневной, он более-менее похож как обыкновенная лампа спиральная. Вот, точно так же примерно и это светит. Ну так, совсем другое дело. Теперь работать можно. В общем, ссылочку на данный магазин, где я это заказывал, оставлю в описании под видео и в первом комментарии под видео. Будет ссылка на данный интернет-магазин. Так, автомобиль я поддонкратил, подстраховал, колесо снял. В общем, уже открутил тяжку стабилизатора. Рулевой наконечник, ну хоть по большому счету он мне не нужен, ну допустим его вытягивать, чтобы снять рычаг. Но там у меня есть еще кое-какие подозрения, о которых я вам сейчас покажу. В общем, снимаю я рулевые наконечники и шаровые опоры всегда съемником. В общем, съемничек и головкой на 21. Натягиваю съемник и наконечник вылазит. Ну, это в этом случае он хорошо вылез, поскольку, как я сказал, я уже здесь правую сторону разбирал. Это я уже смазывал, когда это все собирал обратно на свои места. В общем, здесь все четенько снялось. Почему я затронул именно вот эту вот тему по поводу съемника? Поскольку в каком-то из видео было... Там был просто-напросто видеоотчет, и были видны удары от молотка по данному узлу. И мне написали такое, что, мол, не ожидали от меня того, что я бью молотком для того, чтобы снять рулевой наконечник. Ребят, вы прежде чем писать, вы должны хотя бы знать, как это все происходит. И, допустим, если были видны удары молотка, да, я не открещиваюсь, да, действительно я бил, но бил потому, что рулевой наконечник настолько закис в своем посадочном месте, что, то есть, здесь с очень большим усилием давит сам съемник, но рулевой наконечник со своего места не выскакивает. И пару-тройку раз надо хлестким ударом молотка по-любому стукнуть, поскольку, ну, то есть тянется уже съемник до такой степени, что вот-вот кажется, что либо сейчас что-то лопнет, либо оборвется. Ну, то есть съемник мне тоже как бы тоже жалко, поскольку он стоит не дешево, поскольку это топтуловский съемник.
Иногда без удара молотка это еще большее мучение. Приходится даже вот таким вот способом: съемник плюс молоток. Так что думайте прежде, чем что-то мне написать. Так, вид с ямы. Теперь мне надо открутить раз болт на ухе, два болт. Это задний сайлентблок переднего рычага. Вот эту вот гайку с этим болтом тоже надо срывать, откручивать. И вытягивать шплинт с корончатой гайки шаровой опоры и откручивать гайку. И таким вот образом у меня будет уже доступ до рычага. Тяжку стабилизатора, как я сказал, уже попустил, но я ее еще не снял, но уже открутил практически. То есть шаровая опора тоже будет сниматься съемником. Да, и что я залез сюда в яму, здесь вот по коробке видно потеки масла. Вот прям капля здесь висит, вот здесь висит. В общем, ситуация такая. Была проблема, что это тут патрубок, это вентиляция картерных газов, идет, куда она там, по-моему, в крышку клапанов она идет, насколько я помню. В общем, вот этот тут патрубок, который на хомуте, гналась под него. Но был поменен патрубок, здесь, соответственно, вот здесь я все повытирал, здесь все хорошо. То есть, но масло было раскидано вот по всей коробке. И почему тогда не закрались подозрения, что это сальники полуосей, поскольку вот вся коробка была в масле. Но теперь, поскольку там все сухо, остается лишь сальники полуосей. Но опять же напомню, пробег автомобиля всего лишь навсего 15 тысяч. В общем, придется еще и сальники полуосей мне поменять. Как бы мы это с клиентом не обсуждали, но я думаю, вряд ли он скажет: да не, оставляй так, поскольку у меня все клиенты люди умные. И если уже делать автомобиль, так делать его хорошо. Что стукает? В общем, мое подозрение, стукает сама шаровая, только не в своем шарнире, а именно вот на заклепках. То есть между шаровой и заклепками есть какой-то зазор, и вот этот стук идет вот именно с этого места. Почему я так решил? Поскольку я уже, опять же повторюсь, я правую сторону всю стойку снимал, все проверял, там все четко. Также отсоединял тяжки стабилизатора, то есть чтобы при движении стабилизатор был не задействован. Мало ли, вдруг там это самое, как бы втулки стабилизатора в хорошем состоянии, ни люфтов, ничего в них нету, там все четко. И как бы при неработающем стабилизаторе, отсоединенном от рычага, выезжал, проезжался, но звук этот оставался. То есть таким вот образом я исключил стабилизатор от данного стука. В общем, остается одно: снимать рычаг и смотреть, что тут, как тут. Снял я правый рычаг, зажал его в тиски, и мои подозрения такие подтвердились. В общем, шаровая ходит на заклепках. В общем, когда рычаг стоит на автомобиле, и пробуя его, допустим, вот так вот туда-сюда качать, он играет на сайлентблоках, и вот этого вот люфта сильно не заметишь. Как я вышел на этот люфт? Получается, рычаг был собран на автомобиле. Не, я сейчас это покажу с левой стороны. Показываю на левом рычаге, как у меня удалось выявить эту неисправность. В общем, стояло колесо, и когда я бью кулаком по колесу, шел характерный такой звон. Потом я засовывал монтировку между рычагом и шаровой опорой, вот так вот здесь упирая, и стукая по колесу, данный звон пропадал. То есть вот этот вот звон шел от заклепок между шаровой и рычагом. Точно так же и с левой стороны рисковать не будем. Тоже меняется шаровая опора и сайлентблоки. И почему я еще решил поменять сайлентблоки? Поскольку вот здесь вот, если смотреть на кузов, видна вот эта вот белая дорожка такая. То есть рычаг на сайлентблоке играет настолько, что он резиной достает до... Сайлентблок достает своей резиной вот до места своего крепления. То есть я как-то, может быть, не обращал внимания на остальных ланосах, но, по-моему, такого не было, что прям он доставал. Ну ладно, не суть вопроса. Сайлентблоки и шаровые меняются 100%. Насчет
сальников полуосей, ну я уже говорил, тоже они поменяются. Так, спилил я заклепки с рычага. И вот сама шаровая опора. И вот смотрим на вот эти вот места блестящие. Вот это вот здесь вот она играла. То есть шаровая опора играла в рычаге. И издавала такой вот стук. Хотя сверху визуально, то есть, ну ничего не видно абсолютно. Ну, и точно так же вот в самом рычаге тоже здесь. Здесь блестящая и вот здесь. Это левый рычаг. В общем, я избавляюсь от заклепок таким вот способом. На болгарке вот такой вот зачистной диск. И я, получается, вот так вот подпиливаю так, заклепку так. Ну, короче, по большому счету срезаю вот эту вот верхнюю шляпку самой заклепки. И потом подставляю под низ головку на 17, под низ заклепки. И получается вот таким вот кирном, молотком выбиваю все 3 заклепки. Так, вытянул я полуоси с коробки. Повытягивал даже уже сальники. В общем, сейчас должны мне будут подвести сальники, а я пока в этот момент занялся другим автомобилем. Приехал Сенс на замену ступичного подшипника переднего правого. Вот я уже стойку снял. Вот так вот. Буду менять ступичный подшипник. Перепрессовал я подшипник. Уже показывать я этого не стал, поскольку видео такое есть у меня на канале. Что снимать по 10 раз одно и то же. Просто хочу вам показать такой нюанс. Вот старый подшипник. В общем, вытянул я внутренние обоймы. И вот вам покажу, какие раковины на обойме. Вот они. Вот они и создают шум. Ну все, стойку можно ставить на свое место. И как раз уже должны сальники полуосей подъехать. Поменял я сальники полуосей. Поотмывал коробку от масла. Смазал саму внутреннюю часть сальника. И с левой стороны тоже все отмыл. Сальник новый стоит. Тоже смазанный. Теперь можно полуоси ставить на свои места. И потихоньку уже собирать автомобиль. Закончил я автомобиль. Установил новые шаровые опоры. Тяжки стабилизатора старые оставил. Новые сайлентблоки, как передние, так и задние. Здесь то же самое. Новые сайлентблоки и новая шаровая опора. Тяжки стабилизатора старые. Так. Сальники полуосей я показывал, поменял. Коробку помыл. Все везде чисто. Масло залил. Так, ребят, данный автомобиль я закончил. Что хочу сказать. Обязательно пишите в комментариях, что можно было подклепать старую шаровую, не меняя ее. Можно было просто убрать заклепки и поставить новые болты и оставить старые шаровые. Но я вам скажу сразу, можете делать это на своих автомобилях и со своими клиентами. То, как делаю я, это лично мое, так сказать, мое дело и даже не дело, а мое мнение и мнение моего клиента. То есть это все обсуждается. То есть если клиент скажет, да, ставь мне на старые болты, то есть старые шаровые на новые болты, все, все делается без проблем. Но по большей части у меня все клиенты такие, которые говорят, нет, делай так, делай по-нормальному, ставь все новое. Это не оправдание, это пояснение тем, может, кто в этом ничего не понимает, кто судит с той высоты, допустим, он сам ремонтирует свой автомобиль, и вот я бы поступил так. Ребят, когда ремонтируете свой автомобиль и когда ремонтируете автомобиль клиенту, это две абсолютно разные вещи. И тут надо вот находить компромисс между мастером и клиентом. Вот, я уже опять же повторюсь, у меня всегда так. То есть клиент говорит, ставь лучше новое. Это все, что я хотел сказать. Вот такой вот видеообзор. Это по большей части именно для клиента
предназначалась. Ну и вам будет полезно узнать о том, вот какая причина может быть стука. То есть у машины пробег небольшой, год выпуска у нее также небольшой. Но вот какая проблема может возникнуть. И то есть при диагностике ты его ну как бы дергаешь, ну опять же я повторяюсь, когда рычаг стоит собранный, и ты дергаешь за эту шаровую, то есть сам рычаг на сайлентблоках играет, и тебе непонятно, есть там люфт или нету. То есть, допустим, если бы там было видно между самой шаровой и заклепками, когда там ржавое такое уже, ну то есть когда идет биение, там ну, всегда получается ржавчина. Но поскольку сейчас лето, сухо, луж нету, то как бы визуально тоже этого не видно. Только вот таким вот методом, ну опять же я это выявил, как я уже сказал, то есть стукая по колесу идет звон, ставлю монтировку между шаровой и рычагом, то есть прижимаю ее, стукаю, звон уходит, все, то есть ну вот таким вот способом я выявил, что это дело между шаровой и самим рычагом. Но опять же, повторюсь, мне пришлось все разбирать правую сторону, все полностью, амортизатор, пружину, все, опорный стакан, опорный подшипник, все это пересматривать. Ну, надо было убедиться, что там действительно тоже все в порядке. Все, на этом все, точно все. На этом все, катаемся, не ломаемся, всем удачи, пока.